Данный семинар чему посвящен, расскажите. Ну, данный семинар посвящен нашей славянской методике. Оздоровительная методика, которая позволяет продлить активное долголетие, направить года вспять, повысить коэффициент полезного действия каждой мышечной группы. Методика называется Исцеляющий импульс. Эта методика основана на, прежде всего на медицинских знаниях. Да, много людей приехали сегодня. Приехало 50 человек. Ну а так у нас на семинарах приезжают и 100, 120 человек. Какова основная мотивация тех людей, которые сюда приезжают? Почему они это делают? Значит, спасибо за такой важный вопрос, потому что я всем говорю людям о главенствующей мотивации, исцеляющей импульсы. Это даже не только приобретение там, абсолютного здоровья и чтобы больше не болеть. Вот главная мотивация, вот созидательная мотивация, то, чтобы человек был счастлив. В чем это должна выражаться? Ну, прежде всего, радость э, осознания того, что вокруг тебя здоровые люди, здоровые, счастливые люди. Потому что, когда физически больной человек, то эту боль можно заглушить там таблетками. Но когда есть душевная боль, и ты видишь страдания, эту боль, боли никуда невозможно скрыться. Многие люди очень а, настороженно относятся ко всем методикам, да, включая голодание, включая а, всевозможные а, семинары, которые проводятся. Вот на ваш взгляд, почему это происходит? Ну, дело в том, что есть очень много полезных методик. Но все те методики, которые направлены через эзотерические, через оккультные моменты, то, о чем говорили. Наши святые отцы, говорит Святая Соборная Апостольская Церковь, есть просто приобретение, как бы, какой-то физической здоровой силы, но страдает духовное начало. Поэтому очень важно разбираться, что в конечном итоге принесет та или иная методика. То, то есть, что... Почему люди боятся? Почему люди настороженно относятся вот ко всему этому? То есть, ну, почему не. Вот почему у вас здесь не тысячи человек, а какие-то Ну, часто. Ну, дело в том, что нет еще э, того информационного пространства, чтобы люди узнали о системе «Исцеляющий импульс». Эта система, ну, прежде всего, как я уже говорил, она основана на, на медицинских знаниях. То есть здесь нет заигрывания там, с тонкими силами, просто работа с телом, физика, усиленное кровообращение, правильное питание, соблюдение постов, голодание, закаливание и так далее. Значит, просто есть еще методики, которые дискредитировали себя вследствие того, что там какие-то вклиниваются. Шарлатан. Шарлатанство, да.